Всем привет! Вы на канале Изи Роза, и сегодня, поскольку я встала позже всех, то меня обделили едой. Ну, в том плане, что на меня еды просто не хватило. Обычно готовлю я, а тут родители не хватило. Они грели. Мы не грели на тебя еду. Ну, просто я не... Я салат нарезала, ну как бы... Зато я сделала пост в Инстаграм и выспалась. У нас мясо, кусок, лежит в холодильнике, точно такой же, его нужно достать, нагреть, потому что, судя по тебе, ты спишь до 12, мы уже умираем с голоду, пока ты еще спишь. Иди бери мясо. Вот, салат я нарезала, а макароны, да, сейчас будем с тобой делиться. Потому что откуда я знала, когда ты встанешь? Думала потом еще кашу сварить. Алиса такая, меня обделили, меня не кормят. Ну, как бы я всех кормлю. Ну, так как бы все, кого ты кормишь, встают типа, раньше. Ну да, и хотят есть. Я хотела сегодня встать раньше. А что не встала-то? Встала, заснула, как бы, ну, обычное дело. Ну иди, доставай себе мясо, грей. Хорошо. Это у меня есть компот. Это мой компот. Круто. Тогда я конфискую салат. Весь съешь, я согласна. Сейчас будем снимать. Я весь съесть могу, но не будем экспериментировать. Компот Почему? тоже в холодильнике. Я же не буду доставать, Алиса, плюс 40. Он скиснет. Ну, я же просто. сказала, что приду через 10-15 минут. Ну, ты это сказала после того, как я уже все на стол поставила. Понятно. Апчхи. Это моя вилка. Ну так... Скажи, пожалуйста, когда освободишься? Ты когда лечиться будешь? Да, сейчас пойду. Я после него макароны не буду. Давай свои. О, Господи. И главное, лежит, спит под кондиционером. Я укутанный. Я накрытый сплю. С головой? Ну, причем голова. Ну как, голова на голову? Я когда по улице хожу, ветер дует. Я же там не укрываюсь. Дует на голову, голова чихает. Значит, что-то надо делать. Чихает он, начинает не головой, а другим местом. Чихает другим местом? Да как? Ну, начинаешь же ты чихать изнутри. Нос вообще-то. Нос чихает. Нос чихает. Нос раздражается, а чихаешь ты легкими. Нет. Алиса, Нет? в носу ж зуд идет. Раздражение из носа. А напрягает мышцы легких. Давай не будем говорить, какое место напрягает. Мне уже смешно на эту тему. Подожди, ну смотри, если долго чихаешь, то начинают болеть вот тут вот. Так это мышцы из-за Ну, напряжения. так я и говорю. Ну, там же болит, когда чихаешь. Алиса встала, говорит, коронавирус. Да. Нет, эта болезнь называется кондиционер. Один кондиционер в машине, а второй, который на него дует ночью. Да, еще вентилятор. Но вентилятор, по-моему, ты отобрала, да? Да, вентилятор я отобрала, потому что этот кондиционер на себя направляет. Я буду кушать. Слава богу. Компот ты Отбила себе макароны. забыла себе компот достать. Я потом достану, я уже села. Я хочу кушать, но все еще хочу спать. Сейчас я снимаю белье. Кстати, хотела вам показать то видео, где мы играемся с хомячатами, когда они еще маленькие. Мы забыли его выпустить, но оно очень классное, так что обязательно сейчас вот посмотрите. Детенок кушает вкусняшку. Счастливые маленькие дети. Я их по вечерам тискаю, даю им вкусняшки, чтобы приручить их к рукам. Когда они поедут к вам домой, они будут уже совсем ручные. Боже, он так сладко ее ест, мне прям кушать захотелось. Даже щурится, глазки закрывает. Нравится. Сейчас закончится, я еще одну вот это дам. Это один из самых маленьких. Ну боже, у них такие лапочные ушки.
А у тебя такая вкусняшка. Потешно жует, я не могу. Второй червяк приполз. Прямо в лапы. Вздыхает. Тяжко кушать так много. Ничего, будут толстые, классные, пушистые хомячата. Не будут мамку сосать. Как же это вкусно! Вкусно, вкусно, вкусно. И представляете, 12 штук она так кормит каждого. В руки берет и каждый вот это вот плямкает. Вкусно, вкусно, вкусно. Все, на сегодня хватит. Этому да. У тебя еще 10 осталось. Всего ничего. Это белье я вешала вчера, сейчас его снимаю. Вот. А, кстати, еще сварила коту кашу. Алиса уже поснимала все постельное. Ой, и не постельное. Короче, белье она поснимала, все, что там висело. И намеревается его сейчас погладить. Как приятно читать ваши комментарии, что у нас такая хорошая хозяюшка растет, и кушать готовит, и гладит, и убирает. Вы думаете, она все сама это делает? Нет. Это делает Вася тоже. Василий, ты помогаешь всегда? Вася всегда помогает. Он первым гладит белье. Правда, Алисе после него приходится переглаживать, потому что там, где Вася полежал, мало того, что остаются следы еще более помятые, так они еще и в шерсти. Вась, почему ты все время залазишь на чистое белье? Скажи мне, друг мой, зачем ты это делаешь? Ты понимаешь, что ты сильно лохматый? А то смотри, будешь сильно помятый, Алиса тебя погладит. Но не так. У нее же утюг есть. Короче, помощник всегда в деле. Погладить. Ой, мне кажется, ему не сильно это все понравилось. Вот поэтому он тебя и кусает, что ты его слишком тщательно выглаживаешь. Может, ему нравится быть помятым. Кстати, Алиса больше любит гладить утюгом, а я больше люблю гладить прессом. Мне после пресса нравится, что оно прям, ну вот вообще такое сильно-сильно выглаженное. А ты почему прессом не гладишь? Не люблю. Не любит, говорит. Правда, у меня после пресса, Вась, остаются ожоги иногда, когда я в процессе сильно быстро делаю или спешу куда-нибудь. В прошлый раз спешила на самолет все погладить, чтобы дома все осталось выглаженное и разложенное по местам, и обожглась. Так что потом пришлось еще 2 недели это залечивать. О, кстати, дай мне, пожалуйста, ты же у нас суперспециалист, у тебя есть крем от шрамов, а то у меня так и не заживает. В нашем доме всегда есть бинты, зеленка, повязки, антисептики, потому что кто-то все время где-то спотыкается, ударяется об двери, на него что-нибудь падает. Но я даже знаю, в кого она. Что? Вот она сейчас что-то такое сказала, я ничего не поняла. Ладно, мне... Ты сегодня опять что-то сделала? Господи. Знаешь, у тебя поза напоминает. Ровно год назад мы выпустили видео «Порезала ногу, потеряла тапку на море». Помнишь? Угу. Вот. И сегодня опять. И это не выходя из дому. Это какой-то мизинчик. Мизинчик у нее. Вот дитятка выросла выше меня на голову. Как посмотрю на размер ее ноги, я пугаюсь все время. Ой, такое странное чувство, когда дети вырастают. Ладно, мне нужно бежать, дальше снимать, монтировать, стирать. И Вася сегодня почему-то помогает не мне, а Алисе. Привет всем! А мы на СТО. Ездили кататься. Ну, короче, я вожу машину сейчас, давно не водила, хочу опять начать водить. И пробили колесо. Где-то здесь есть гвоздик, который я поймала. Как говорит муж, где-то на обочине. И единственное в городе СТО, которое сейчас работает, находится за городом. Здесь очередь.
Одних уже отпустили, еще один перед нами человек сидит. Ну, получается, и нам ждать придется. Посмотрите, какую прелесть я нашла. Куда ни пойду, нахожу какую-нибудь прелесть. Да? Посмотрите, он трехцветный. Махонький-махонький. У него даже хвост трехцветный. Что-то я с собой ничего не взяла. Кошку в подъезде подкармливаю. Знала бы, что тебя встречу, я бы тебе что-нибудь взяла. Ты сидишь, кайфуешь, он мурчит, сидит. Но я гладить не буду, а то у Васьки и тех блох не вывели. Прикольный, скажите ж. Чего ты отворачиваешься? Ты не привык сниматься? Колесный котенок. Пришла мама-кошка. Посмотрите, какая они похожа. Ой, хоть есть с кем поиграть. Посмотрите, какая мама-кошка. И котенок, весь в маму. Мы уже в очереди достоялись, теперь уже нам колесо делают. И я смотрю, что мамка пришла, и котенок с ней ну так играет. Так он рад ее приходу, только что бегал, поймал кузнечика, съел его. А кошка все время задумчивая. Бегает и хвост ее ловит, и залазит на нее. И говорит, ну поиграй со мной. Абсолютно идентичные. И пятна даже похожи. Пошел на разведку куда-то. Мама следит, проверяет, куда пошел. Оказывается, здесь продают мороженое. Даже на монтажке. А еще здесь все через кассу. У меня вот такой красивый рожок. И пахнет, муж понюхал, говорит, пахнет детством. Фокус! Сейчас надо попробовать. Клубничная. Уже 10 вечера. Мы только-только заканчиваем колесо запаивать. А ты что ешь? Черная смородина. В белом шоколаде. Вкусно? Да, очень. Класс. Это был ужин. Смотрю сейчас на календарь. Картинка, конечно, красивая. Но понимаю я вот что. Половина лета уже прошла. А гулять мы выходим только по ночам. И на море были всего 2 раза. Печалька. Надо как-то все это дело менять, потому что все люди в отпусках едут к нам в Крым, кто-то едет в Анапу, а мы, живя в Крыму, на море не бываем. Надо придумать, как это сделать. Ну, а я с вами прощаюсь до завтра. Встретимся завтра в новом видео. Пишите, что бы вы хотели еще увидеть на нашем канале. Всем до завтра. Изи, пока.